Всем привет! Сегодня будем играть в метель. Будем играть за голову за Эмили. Сегодня у подруги была Я уже играю в эту игру вечеринка. за все главы. У меня уже есть все маски. Вот я тут одно заметил, то что когда мы... Сейчас покажу. Нужно поскорее найти выход. Ай, блин. Сейчас покажу. Сейчас включаем эту штуку. И главное, чтобы ручка была вон там. Она спавн будет очень хороший. Дальше берем лом. Как обычно делаем. Быстрее идем, заходим в ящик. Берем ведро, наполняем ее водой. Помоги же. Берем. Что за шум? И вот дальше берем ножницы и рычаг. Нужно вернуться обратно в камеру. Вот. Пихаем рычаг и ножницы. И он не услышит звук вот так вот. Опа. Не слышит. И быстрее идем. Быстрее. Опа. Надеюсь, он ничего не Что заметит. это такое? Я вообще офигел. Ладно, плевать на это. Ждем. Так, реклама подписана. Открываем. Идем сюда. Дальше ключ здесь уже. Да блин. Пихаем подопнитель уже. Мы уже взяли его. Идем сюда. Берем флянку. Вот. Дальше идем в комнату и включаем лифт. Сейчас такое будет. Нет. Можно ничего не закрывать. Просто офигеете. Ждем. Смотрите. Он там. Теперь вот здесь. Кто это там шумит? Дверь открыта еще, офигеть. Вот, охренеть. Идем. Похоже, я здесь не единственная жертва этого психа. Так, сейчас ждем. Сейчас. Когда он зайдет к Максу наверху. Ничего не видно. Где ты, черт? Черт! Охренеть. Прикольно. Еще таким, блин. Можно еще и так быстро заспидранить. Это я видел в спидране. Так, вот спидранеры сегодня так быстро идут туда, в кладовую. И вот открывают уже, и там открывают уже сейф. И все, просто свободненько открывают эту дверь с помощью ключ-карты, и все. Подписывайтесь на канал и ставьте лайки. Уа!